Я просто хочу быть нужен кому-то, приходить домой и видеть, что мне рады. А я ни разу не слышал, ты нужен мне, я не смогу без тебя, не уходи. Чего вы боитесь сильнее всего? Что так и буду один. У меня есть один минус. Сколько меня не предавай, в трудный момент я приду на помощь. Что вы чувствуете? Чувствую себя полным дерьмом. Словно меня предали. Как думаешь, когда человек умирает? Когда пуля поражает его сердце? Нет! Человек умирает, когда о нем забывают. Все ведь было так хорошо. Почему я снова ничего не чувствую? Хочу хоть на миг ощутить прежние чувства.